Вам все понятно? Так точно, сэр! Рика, приступай. Первая команда за мной. Вторая выход через 10 секунд. Предыдущий рекорд был 2 на 60. Я надеюсь, вы побьете его. Вперед! Эй! Черт возьми, Брэкенридж, ты закрываешь от меня цель! Мой шлем барахлит, я ничего не вижу. Ты нам все испортишь! Вот бестолочь! Диск веди! В чем тема? Чертова штука блокирует Ну обзор. почему? У тебя вечно все не слава богу, Брэкенридж! Да потому что тупой амбалка. Это точно!